الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में ये जिक्र हो रहा था कि अमली इस्लाह के लिए जो लोग की राह में हायल हैं. Хазур говорит, в прошлой пятничной проповеди говорилось о том, какие вещи необходимы, чтобы избавиться от препятствий и причин, которые снова и снова отталкивают назад и мешают двигаться дальше. И в этой связи было разъяснено, что если у человека появится сила намерения, полное знание и сила для совершения практических дел, тогда он сможет бороться с теми пороками, которые являются препятствиями на пути исправления практических дел. Поскольку слабость в совершении практических дел бывает тогда, когда нет силы намерения или нет полного знания о том, какие дела являются благими и какие дурные, и как совершать благие дела и избавиться от дурных дел. Так что надо укреплять силу намерения и укреплять знания, и создавать силу для совершения практических дел. Все это необходимо. Сила для совершения практических дел тоже рождается благодаря личным усилиям. А если человек слаб, то он нуждается во внешней помощи. Но как бы то ни было, обо всех этих вещах было рассказано в прошлой пятничной проповеди. И сегодня с помощью примеров будут даны некоторые разъяснения. Как я уже сказал в прошлую пятницу, это будет сделано потому, что это необходимо. Как мы уже знаем из тех 3 вещей, которые необходимы для исправления практических дел, первой является сила намерения. Для некоторых из нас будет удивительно, что спрашивается о том, что такое сила намерения. Большинство скажет, что сами слова «сила намерения» очевидны, и это означает сила твердого намерения для совершения какого-то дела. Какая есть необходимость поднимать вопрос о том, что такое сила намерения?
तो इस बारे में वादे होना चाहिए। और हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ियल्लाहु अन्हु ने बड़े आसान रंग में इसको बयान फरमाया है Да будет известно вам, कि कुव्वत что Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, लिहाज से прекрасным образом разъяснил, что такое сила намерения. ये बुनियादी बात Значение силы намерения на практике постоянно меняется в соответствии с обстоятельствами места и времени. सोच सकते हैं Это является основной вещью, которую мы должны помнить. Если мы всегда будем иметь это в виду, के मामले में то тогда мы сможем подумать о том, что является силой намерения в делах религии. में कुव्वत इरादी Да будет известно, что в вопросах религии сила намерения называется иманом. कि अमली कुव्वत ईमान के बढ़ने И когда мы смотрим под этим углом зрения, ईमान то становится ясно, что сила для совершения практических дел увеличивается с увеличением веры. हर मुश्किल Если вера твердая, и человек имеет связь со Всевышним Аллахом, आसान होती то его дела происходят сами по себе, मुश्किलात и всякое затруднение облегчается благодаря помощи и поддержке Всевышнего Аллаха. Все затруднения исчезают сами по себе, и человек легко разрешает их. जब हम И примеры этого мы видим в жизни. ज़माने पर नजर डालते हैं Когда мы смотрим на время святого пророка, कि мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то мы видим удивительные примеры того, ऐसे हैरतअंगेज каким было состояние людей до уверования и после уверования. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो लोग ईमान लाए Какими были люди, уверовавшие в святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и каково было состояние их практических дел. उन ईमान लाने वालों में चोर И что сообщает нам об этом история? उनमें फासिक व फाजिर भी थे उनमें ऐसे भी थे जो माओ से Среди этих уверовавших были и воры, и грабители, и порочные, и развратные, को कत्ल करने и даже такие, которые были женившимися на своих матерях. И были такие, которые получили своих матерей как наследство, शराब को и были убившие своих дочерей, शराब के ऐसे रसी были среди них и игравшие в азартные игры, मुकाबला कोई कर и были среди них пившие настолько много, पीने को ही что никто не мог опередить их в этом, и они считали употребление алкоголя честью для себя शराब и гордились тем, кто выпьет больше. पी सकता हूँ एक शायर Один поэт с гордостью произносил: «Я являюсь тем, кто встает по ночам, чтобы пить». जो रात Хазур комментирует: शराब पीता हूँ то есть он пьет спиртное настолько много, словно вовсе не пьет воды. वारी अपने जुए पर फख्र करते हुए И далее он пишет: «Я тот, кто, играя в азартные игры, проигрывает все свое имущество, में लुटा देता и когда у меня появляется имущество, я делаю это еще раз». В наше время, говорит Хазур, बड़े से даже самый азартный игрок не может сделать такого заявления. बहरहाल ये Вот таково было их состояние в то время. फिर जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए Но когда они уверовали в святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, कैसा इनकलाब उनके их духовное состояние полностью изменилось, इरादी в них произошло духовное преобразование, и благодаря вере у них появилась сила намерения. बताती तो हैरत История рассказывает о таких событиях, जल्दी इतना прочитав о которых, человек удивляется тому, насколько быстро в них произошло великое духовное преобразование. उन्होंने फैसला कर लिया Как только они уверовали, они приняли решение: мы должны сделать свое сердце сильным и крепким. И они приняли решение: कि खुदा ताला отныне के खिलाफ мы не сделаем ни одного шага, противоречащего повелениям Всевышнего Бога. फैसला कर लिया И они приняли решение, что отныне वसल्लम का каждый приказ святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является для нас последним словом. मजबूत इतना पुख्ता
И это их решение было настолько твердым, что все их слабости, связанные с совершением практических дел, сразу исчезли. И их состояние настолько изменилось, что они были готовы испытать самые большие беды, и не только готовы, но и более того, та сила намерения, которую они создали в себе, удалила их слабости в совершении практических дел, подобно тому, как сильный поток уносит травинку. Я только что рассказал о том, как они употребляли алкоголь и гордились этим. Те люди, которые живут здесь, в западных странах, прекрасно знают, каким бывает состояние людей, находящихся в состоянии опьянения. Живущие в этих странах часто видят примеры этого. Один из них проходит по улице перед мечетью Фазл, и у него в руках ничего не бывает, кроме банки с алкоголем. Он ходит в грязной одежде, и все деньги, которые у него появляются, он тратит на алкоголь. Мне сообщили, что он является образованным человеком и работал инженером. Но сейчас он ничем не занимается, и теперь у него уже такой возраст, в котором не работает. Все деньги, которые он получает от государства, он, вероятно, расходует на покупку алкоголя. Он живет на улице, пьянство испортило его психическое состояние, и этот несчастный стал психически больным инвалидом. Когда он находится в состоянии опьянения, то на него страшно смотреть. А иногда он мешает пройти женщинам, и несмотря на то, что эти женщины живут в этом обществе, на их лицах виден страх, когда они проходят мимо него. До такого состояния его довело пьянство. И бывают такие люди, которые, находясь в состоянии опьянения, гневаются настолько, что начинают ругать матом даже своих родителей. Они совершают очень странные поступки. Я помню, что когда я был в Тамале, это в городе в Гане, где осуществлялся один сельскохозяйственный проект общины, вокруг дома, в котором я жил, не было забора. Его не было ни перед домом, ни за ним, ни по бокам. Там все дома были такими. Здесь, в Англии, тоже есть дома, перед которыми нет забора, а забор окружает только задний двор. Как бы то ни было, вокруг нашего дома не было вообще никакого забора. Даже не было огороженного места для парковки машины. В то время экономическое положение в Гане было очень плохим, и если что-то оставалось без присмотра, то его крали, и таких случаев было очень много. Теперь здесь тоже начались кражи, более того, доходит до того, что ломает дверь, проникает в дом, крадут вещи и доходит до ограблений. Экономическое положение Ганы не было хорошим, поэтому там было неспокойно. Мы наняли там одного человека в качестве охранника, чтобы он дежурил по ночам и охранял машины. Рядом с домом стояла машина и запасное колесо, которое невозможно было возить с собой, потому что машину переделали. Его специально наняли, чтобы сторожить машину и это колесо. Я сказал ему, что сейчас часто совершаются кражи колес, так что будь внимателен. Он часто приходил в состоянии опьянения, и когда он пытался поднять колесо и переложить его на другую сторону, он терял равновесие и падал.
Однажды я видел его пьяным и лежащим лицом в землю. Что он мог охранять в таком состоянии? Он бормотал что-то бессмысленное, и я ему ничего не сказал. Это было благоразумно в то время, потому что если бы я сказал ему что-то, в ответ он начал бы говорить что-то плохое. А на следующий день, когда он пришел в себя, я сказал ему: «Уходи, я больше не нуждаюсь в твоих услугах». Он начал просить прощения и умолял не увольнять его. Он, конечно, не мог бросить пить, но он сделал такую вещь. Он пил утром и к вечеру приходил на работу уже в более-менее нормальном состоянии. И, может быть, он пил не очень много. Те люди, которые пьют, не могут контролировать себя, и через некоторое время они полностью утрачивают контроль. Этим я хочу сказать, что человек, находящийся в состоянии опьянения, не понимает, что он делал и что он говорил. А когда ему на следующий день говорят, что он говорил то-то и то-то, он категорически отвергает это и говорит, что он был абсолютно спокоен и ничего такого не говорил. Нормальные, хорошие люди, находясь в состоянии опьянения, не понимают, что они делают. А когда они протрезвеют, они не признают того, что они делали. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал об одном человеке, с которым он встретился во время путешествий на поезде. Он был членом одной уважаемой семьи. Возможно, что он был знаком с Хазратом Обетованным Реформатором. Он был сыном министра округа Пунч. В поезде, когда он находился в состоянии опьянения, он говорил такие вещи, которые не мог бы говорить разумный человек, находящийся в нормальном состоянии. Хазрат Обетованный Реформатор сказал, что из-за употребления алкоголя человек теряет разум и становится ненормальным. А с другой стороны, мы видим, какое духовное преобразование происходит с людьми благодаря силе намерения, во что трудно поверить некоторым немусульманам. И эта сила намерения была силой веры, которая создалась в уверовавших в святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Пример этого мы видим в одном повествовании. Несколько сподвижников сидели в доме с закрытыми дверями и выпивали. Это было до того, как было ниспослано повеление о запрете употребления алкоголя. Не было никакого сомнения в употреблении алкоголя. Люди пили сколько хотели и находились в состоянии опьянения. Они уже выпили один кувшин и хотели приступить ко второму. И в это время они услышали голос на улице, кто объявлял: «Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что Всевышний Бог повелел ему с сегодняшнего дня запрещено употребление алкоголя». Услышав это, один из этих людей, находившихся в состоянии опьянения, сказал другому, чтобы он поднялся, открыл дверь и выяснил, что это за объявление. А когда этот человек поднялся, чтобы выяснить это, еще один человек, который тоже находился в состоянии опьянения, своим посохом разбил кувшин с вином, а остальные спросили его: «Что ты сделал? Почему ты не дал выяснить относительно этого повеления и того, кому оно обращено?» Он ответил: «Прежде всего, надо разбить кувшин с вином и потом выяснять подробности этого повеления». Потом он сказал: «Когда я услышал повеление святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то прежде всего я подчинился этому повелению, и потом я выясню, какие есть ограничения этого повеления, кому оно обращено и при каких обстоятельствах это запрещено». И это есть то, что отличает сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, от других людей.
किसी शराबी से Я уже рассказал о том, каким бывает состояние людей, употребляющих алкоголь. उठा लें तो मरने मारने पर आमादा हो जाता है। Иногда бывает так, कि लबों когда у пьющего человека забирает стакан с алкоголем, पत्ती के он настолько свирепеет, что готов убить за это. या बार में Такие события часто происходят в барах и клубах. Несколько дней назад распространилась новость, что один человек, употребляющий алкоголь, убил другого человека. Эти люди, находящиеся в состоянии опьянения, готовы убить человека только за то, что им сказали что-то им не понравившееся. ना समझ सलामत होती है ना जुबान У находящихся в состоянии опьянения нездоровый разум и понимание, उनके и они не контролируют свой язык, даже если перед ним находятся их родители. Их руки и ноги движутся сами по себе, и, находясь в состоянии опьянения, они не беспокоятся о соблюдении закона и не боятся никакого наказания. नशे पर गालिब आ गए। Но сила намерения сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, победила пьянство. एक मटका उस वक्त पी भी चुका Несмотря на то, что они находились в состоянии опьянения после распития первого горшка आवाज पड़ती и готовы были приступить ко второму, सल्लल्लाहु अलैहि когда до их ушей донесся голос, वसल्लम खुदा ताला Хазрат Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что Всевышний Аллах приказал ему, употребление алкоголя запрещается для мусульман, पहले и после этого они сразу протрезвели. और फिर ऐलान करने वाले से वजाहत पूछते हैं। Во-первых, они разбивают кувшин с вином и затем выясняют у глашатого смысл этого объявления. И это касалось не только одного дома или одной семьи. ऐसे कई घर मदीने में Повествующий рассказывает, что в Медине было много таких домов, इस ऐलान के в которых люди собирались для того, чтобы распивать алкогольные напитки. गलियों में И когда они услышали объявление о запрете употребления алкоголя, कैसी है они сразу разбили свои кувшины с вином, मुस्लिम и по улицам Медины вино текло, как вода. ऐसी है कि इसके पैदा О, насколько удивительным проявлением силы намерения это было! बल्कि हर चीज पर कुव्वत इरादा Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит, что эта сила намерения такова, что после ее появления преодолеваются все препятствия. इसके पहलवान То есть люди, обладающие большой силой намерения, являются искандерами и борцами духовного мира. उनके सामने Куда бы они ни приходили, сатана отступает перед ними. पहाड़ भी अगर उनके Какие бы затруднения ни возникали перед ними, они отрезают их, как отрезают куски сыра. पास अगर Если возникло такого рода намерение, и вера достигла такого уровня, ईमान पैदा тогда нет потребности в том, чтобы принимать другие пути для исправления практических дел. के लिए То духовное преобразование, करने की которое связано с улучшением практических дел, которое произошло более 1400 лет назад, इस्लाह का нельзя увидеть нигде в мире. ईमान की वजह से इनकलाब में Каким удивительным образом произошло духовное преобразование в мире. Несколько примеров, похожих на это, можно найти в жизни искренних слуг святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. किस तरह हैरत अंगेज तौर पर ये इनकलाब Хотя курение и не запрещено, но Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, объявил его дурным делом. Более того, в одном месте он сказал, что если бы курение существовало во времена святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то он запретил бы его. फरमाया कि शायद ये Курение является одним из видов наркотической зависимости. लेकिन Однажды, когда во время путешествия Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, выразил свое недовольство курением кальяна, то его сподвижники, услышав об этом, сломали свои кальяны सहाबा ने и больше никогда в жизни к ним не приближались. अपने हुक्म को तोड़ दिया और फिर तंबाकू नोशी के करीब भी नहीं फटके И говорят, что после этого तो कभी तो они больше никогда
даже не думали о том, чтобы курить кальян. जिन्होंने अहमदियत कबूल करने के बाद तमाम बुराइयों को छोड़ा Также есть много других примеров сподвижников обетованного Мессии, мир ему, которые избавились от всех пороков после того, как они вошли в лоно Ахмадията. वो छोड़ दी И даже есть такие примеры, नमूने हैं что те люди, которые были охвачены пороком употребления алкоголя, избавились от него после того, как они приняли Ахмадият. माशरे से डरकर ही बुराइयां नहीं छोड़नी Это есть те примеры, которые нам надо сохранить. बचना इसलिए नहीं Мы должны избавиться от пороков не из-за страха перед законом, обществом или родителями, а думая о том, что это запрещено Всевышним Аллахом и Его посланником. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В мусульманских странах алкоголь не так доступен, как в западных странах. Так, например, я знаю, что в таких странах, как Пакистан, он запрещен законом. И находятся такие люди, которые тайно изготавливают алкоголь, и он еще крепче. Люди, принадлежащие к богатому классу, создают для себя возможность для употребления дорогого алкоголя. ऐसी किस्म की शराब Кроме этого, я видел некоторых студентов университетов, которые для того, чтобы опьянеть, в большом объеме пьют сироп от кашля, в составе которого есть алкоголь. И затем они ощущают плохие последствия этого, स्टूडेंट потому что в нем присутствуют какие-то лекарства. कि ऐसे सिरप या दवाइयाँ जिनमें अल्कोहल मिली होती है खासतौर पर खांसी की सिरप उसको नशे के तौर पर इस्तेमाल करते हैं Так что в таком обществе नुकसान भी होता необходимо защищать себя от этих пороков с помощью силы намерения. है अहमदियों को बचने की बहुत ज्यादा जरूरत है अपनी कुव्वत इरादी से इन बुराइयों से बचने की जरूरत है आजकल यहाँ यूरोपियन मुल्कों में भी अलावा ऐसे В наше время здесь, в европейских странах, кроме алкоголя, есть еще более опасная вещь. मुसलमान रेस्टोरेंटों में Это кальян, который предлагается в ресторанах, и особенно в мусульманских ресторанах, и он называется шиша. खास किस्म का हुक्का है ये क्या А в Америке его употребляют, называя хука. लगा है बाद नौजवान Мне стало известно, что некоторые наши юноши и девушки курят шиша и говорят, что в этом нет никакого опьянения. Или говорят, что если это делать редко, то в этом нет ничего страшного. जो है Помните, что наступит время, когда это редкое курение шиши превратится в употребление тяжелых наркотиков. Поэтому следует немедленно избавиться от этого порока, используя свою силу намерения. और इस बुराई से И для этого проявите заботу о своей вере. Из-за силы веры возникает сила намерения, благодаря которой человек принимает важные решения, и примеры этого мы видели в жизни сподвижников святого пророка. बड़े फैसले Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. वरना Потому что закон не может помешать употреблению опьяняющих веществ. रोके नहीं डाल सकते Как я уже сказал, в Пакистане есть закон, запрещающий их употребление. Но люди все равно находят различные пути для употребления алкоголя. खाने में Было время, когда в США было запрещено употреблять алкоголь, किसी लोगों ने и люди избрали путь употребления спирта. Это привело к очень плохим последствиям, и люди начали умирать. जैसे लोग Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в одном месте написал: «Поскольку у людей не было веры, поэтому усилия мирского закона не принесли успеха. बल्कि नशे के हाथ Наоборот, из-за употребления спирта они нанесли себе такой вред, что правительство приняло закон, что он будет продаваться только по разрешению врачей. आदतें И врачи выдавали разрешение тоже только по определенным причинам. और Какой был результат этого? ऐसे था 1000 врачей
с целью увеличения своих доходов начали выписывать ложные рецепты. Прибыли тех врачей, которые мало практиковали, стали увеличиваться за счет выдачи рецептов на употребление алкоголя. И в конце концов наступило такое время, когда закон о запрете алкоголя вынужден был капитулировать. И теперь алкоголь можно купить повсюду с определенного возраста. Где-то это равно 21 году, а где-то 18 годам. И говорят, что где-то употребление алкоголя разрешено с 15-16 лет, если это делается вместе со взрослыми. Дети 15-16 лет могут употреблять алкоголь особого вида. Короче говоря, это все используется как отговорки для того, чтобы скрыть бессилие своего закона. Чем больше они материально развиваются, тем больше принимается законов, разрешающих совершение плохих дел. Поскольку они не могут остановить людей от совершения плохих дел, поэтому принимаются такие законы, в которых есть послабление. Но Всевышний Аллах не должен следовать за нашими желаниями, а напротив, нам надо подчиняться повелениям Всевышнего Аллаха, чтобы исправить свои поступки. И это подчинение возможно тогда, когда состояние нашей веры находится на высоком уровне. Развитие мира настоящего времени считает невежественным и необразованным тот народ, который посредством пыла своей веры одержал верх над потреблением алкоголя. Они исправили свои поступки, провозгласили свою власть, и люди были вынуждены последовать за ними. Поэтому должно быть ясно, что в делах религии сила намерения приводит к укреплению веры, которая может установить человека на совершении добрых деяний и избавлении от плохих деяний. Вместе с этим, как уже рассказано, есть сила знания. Если в каком-то человеке есть сила знания, то отдаляется слабость в делах, причиной которой является слабые знания. Это можно понять из общеизвестного мирского примера. Все знают, что у людей в детстве бывают некоторые привычки. У кого-то, например, эта привычка есть глину, и когда он узнает о вреде этого, он старается избавиться от этой привычки. Есть много и других привычек. Например, я знаю одну девушку, которая ночью во сне вырвала у себя волосы на голове и даже ранила себе голову. Но сейчас она выросла. У нее появилось чувство, что она должна избавиться от этой плохой привычки, и она прилагает усилия, чтобы избавиться от нее. Короче говоря, человек избавляется от любой плохой привычки благодаря знанию. Поэтому, если тому, в ком есть в какой-то мере страх перед Богом, правильно объяснить, что может вызвать гнев Всевышнего Аллаха и что является грехом, и укрепить его в понимании того, что совершение греха гневит Всевышнего Аллаха, то он избавляется от греха. Затем есть третья вещь, из-за которой существует слабость в совершении практических дел. Это отсутствие силы для совершения практических дел. Некоторые люди могут подумать, что эти слова являются повторением, но о них рассказывается для того, чтобы люди смогли лучше понять. Короче говоря, отсутствие и уменьшение силы для совершения практических дел имеет некоторые причины. Первой причиной является привычка. В одном человеке есть сила намерения,
есть знание, но, находясь под действием своей привычки, он проявляет слабость в совершении практических дел. Или человек знает, что можно обрести приближение ко Всевышнему Аллаху, но чувство любви к материальным вещам или боязнь материального ущерба одерживает верх над чувством страха перед Аллахом, и этот человек лишается возможности обрести приближение ко Всевышнему Аллаху. Такие люди вместо внутреннего лечения нуждаются во внешнем лечении. С помощью внешнего лечения можно улучшить силу для совершения практических дел. Для этого ему нужна правильная опора. Если найдется правильная опора, то может произойти улучшение. Поэтому необходимо искать эту правильную опору для исправления практических дел. Если какой-то человек, зная о гневе Всевышнего Аллаха, совершает грехи, то его невозможно исправить. Пугать этого человека Божьим гневом или наставлять его к тому, чтобы обрести любовь Всевышнего Аллаха, в то время, когда он совершает грехи, не принесет никакой пользы. У этого человека есть сила намерения, но она неполная. Как уже было рассказано, мы уже даровали ему знания, однако любовь Всевышнего Аллаха и страх перед его гневом не может оказать влияние на сердце этого человека из-за той ржавчины, которая на нем образовалась. Сейчас этот человек нуждается в какой-то другой вещи, потому что Всевышний Аллах скрыт от его глаз, и он говорит: «Я не вижу Всевышнего Аллаха, а вещи находятся рядом со мной, и я вижу их». Вера этого человека неполная, поэтому Всевышний Аллах скрыт от его глаз, и поэтому он не боится Всевышнего Аллаха. Такие люди боятся только некоторых других людей. Поэтому, если в сердце такого человека создать страх перед каким-то человеком, то он будет бояться его, или его можно исправить с помощью каких-то материальных сил и средств. При условии, что эта сила, подобно мирскому закону, по каким-то политическим причинам не отступила назад до того, как произошло исправление. И это то, что делают мирские законы в настоящее время. Короче говоря, в мире существует 3 типа людей. И в мире есть эти болезни. Есть такие люди, которые слабы в совершении практических дел по причине неполной веры. Есть такие люди, практические дела которых слабы по причине неполного знания. И есть люди, которые имеют и веру, и знание, но какие-то другие причины оказывают на них такое влияние, что у них на сердце появляется такая ржавчина, что оба эти способа недостаточны для них. Они нуждаются во внешнем лечении, они нуждаются в какой-то опоре. Подобно тому, как когда у человека бывает перелом кости, ему накладывается гипс, и иногда делают операцию, вставляя металлический штифт для укрепления его кости. И потом кость постепенно срастается, и потом удаляются все опоры. Таким образом, некоторые люди в какой-то период нуждаются в опоре, и постепенно эта опора создает в нем столько силы, что он больше не нуждается в опоре, и слабости для совершения практических дел удаляются. Как я уже сказал в прошлой проповеди, система нашей общины, должностные лица общины, наши организации должны стать средством отдаления слабостей в совершении практических дел. Но если у всех этих людей сила намерения слаба, и у них мало знаний, и они слабы в совершении практических дел,
то как они могут стать опорой для какого-либо человека? Поэтому каждая часть системы общины, даже каждый мусульманин Ахмади, нуждается в исправлении самого себя для развития всей общины. И он должен стать опорой для своих слабых друзей и близких, чтобы каждый член общины стал достигающим высоких уровней практического исправления своих действий и стал обретающим приближение ко Всевышнему Аллаху. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность сделать это. После обязательных молитв я возглавлю заупокойную молитву. У нас сегодня есть одна печальная новость. Дорогой Арслан Сарвар, сын уважаемого Мухаммада Сарвара из Равалпинди, обрел мученическую смерть 14 января. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Я немного расскажу о его семье. Господин Мухаммад Юсуф, дед дорогого Арслана Сарвара, был родом из деревни Чан номер 55, Джиби района Джаравала, области Фейсалабад. Отец и дед мученика принесли обет верности в 1973 году в период третьего халифа обетованного Мессии, а его мама была мусульманкой Ахмади с рождения. В 1984 году эта семья переселилась в Равалпинди. Отец мученика был директором мукомольного комбината, а мученик Арслан Сарвар родился в Равалпинди, он был студентом и учился на инженера в Исламабадском университете. Во время мученической смерти ему было 17 лет. Это произошло следующим образом. В ночь с 13 на 14 января он вместе со своими неахмадийскими друзьями своего квартала занимался подготовкой к 12-му Рабиуль-Авваль, украшая дома иллюминацией, чтобы отметить день рождения святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В это время в конец этой улицы подъехала машина и остановилась. Позже подъехал мотоцикл и остановился рядом с машиной. Из машины вышли два человека и взяли из мусорного ящика белый пакет, который там уже находился. В это время их увидели эти трое юношей, два неахмади и Арслан Сарвар. Подъехавшие люди показались им подозрительными, и они решили разбудить взрослых людей. И Арслан Сарвар с этой целью стал кричать и звать на помощь. В это время еще один человек вышел из машины и 2-3 раза выстрелил в воздух. Юноши с криком побежали в другой конец улицы, а этот человек последовал за ними и выстрелил в них 3-4 раза. Арслан Сарвар бежал между этими двумя юношами. Из следов от пуль, оставленных на стенах домов, можно понять, что этот человек стрелял и в этих двух юношей, которые были слева и справа от него. Когда Арслан Сарвар бежал, он обернулся, и в это время одна пуля попала ему в голову, и он упал. А двое юношей спрятались под стоящими машинами. Совершавшие нападение пробежали еще немного вперед, но потом повернули назад и убежали. Дорогого Арслана Сарвара привезли в находящуюся недалеко от этого места больницу Святое Семейство. Врачи приложили немало усилий, но сказали, что спасти его будет трудно, потому что пуля попала ему в мозг, ему оказали всю необходимую помощь, влили кровь, но спустя примерно 3 часа он обрел мученическую смерть. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он был любим всеми. Неахмади этого квартала тоже пришли в его дом, чтобы выразить свои соболезнования. По милости Всевышнего Аллаха, покойный мученик стал мусси в возрасте 14 лет. Он служил в молодежной организации общины в квартале Сет-Лайт Таун. До этого он работал в детской организации общины. Его братья тоже служат общине в разных должностях. Глава молодежной организации города Равалпинди рассказывает, что покойный Арслан Сарвар и все его братья были очень активными членами молодежной организации общины. Он активно участвовал в делах системы общины и в добровольном служении по охране. Миссионер Равалпинди говорит, он часто приходил в мой офис и читал книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Это было его ежедневным делом. Он регулярно совершал все молитвы с рыданиями, и хотя были какие-то ограничения, он совершал пятничные молитвы в молитвенном зале Таухид.
По милости Всевышнего Аллаха, он регулярно платил все свои взносы. Да возвысит Всевышний Аллах покойного степенями в раю, отнесется к нему с милосердием и прощением, дарует терпение, силу и мужество всем его близким. В их числе его отец, уважаемый Мухаммад Сарвар, секретарь по проповедованию в их квартале, мать, уважаемая Ишрат Парвин, и кроме них еще 3 братьев. Ясир Ахмад, он живет в Германии, Насир Ахмад, он живет в США, и Мухаммад Ахмад, он живет в Равалпинди. Пусть Всевышний Аллах дарует им всем терпение. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر